Говорят, что все туристические тропы Хорватии ведут к Плитвицким озерам. Это самый старый национальный парк Хорватии и один из красивейших в мире. Он расположен на полпути от столицы государства к Адриатическому морю. Водопад высотой в 78 метров – самый высокий водопад не только в парке, но и во всей Хорватии. До 40 водопадов танцуют между 16 прекрасными бирюзовыми озерами. Разница по высоте между ними составляет примерно 136 метров. В озерах, полных чистейшей прозрачной воды, резвятся косяки счастливой непуганной форели. Переходы между озерами и водопадами оборудованы удобными дорожками, которые неустанно топчут туристы со всего света. Территория парка составляет примерно 295 квадратных километров неземной красоты. Кроме озер, расположенных в виде многочисленных каскадов и буйства водопадов, здесь порядка 20 пещер, а также совершенно уникальный буковый хвойный лес, сохранившийся еще с древнейших времен и обладающий способностью самовосстанавливаться. Туфовые каскады водопадов в процессе роста постоянно меняются. В парке запрещено что-либо изменять, вторгаясь в естественное течение времени. Упавшие деревья со временем превращаются в воде в окаменелости. Каменные пороги под натиском воды обрушиваются, меняют форму. Вместо них появляются новые. Рельеф местности дышит и живет своей жизнью. Первые упоминания о Плитвицких озерах относятся к далекому XVI веку. Но лишь в конце XIX века озера начали изучать, и они были открыты широкому доступу туристов, который чуть не закончился для них печально. В 1949 году Плитвицкие озера стали первым национальным парком Хорватии и были закрыты для посетителей. Уникальный план по спасению этой красоты и созданию туристических маршрутов, которые, не разрушая парк, дали бы возможность увидеть пейзажи нетронутой природы, позволил вновь открыть его для посещения лишь в 1958 году. А через 20 лет Плитвицкие озера привлекли внимание ЮНЕСКО, и национальный парк был внесен в список всемирного наследия. Туристический маршрут пролегает через самое большое из Плитвицких озер. Его глубина достигает 46 метров, а плавное скольжение по волшебной глади надолго оставляет в памяти след сказочной красоты Плитвицких озер.